хороший, многоуважаемый портфель. Шел мужчина чинно и солидно, потеряли птичий перезвон. По лицу мужчины было видно, что весну не одобряет он. Что вся эта весна ни к чему, и песня не нужна никому, и вешняя вода ерунда, ерунда. Но журчат ручьи, слепят лучи, да идет и сердце поет, и даже пень в апрельский день, березкой снова